Приветствую всех гостей, подписчиков моего канала. Хочу сегодня показать вам весь процесс сборки двигателя. Он очень маленький, в пределах 500 Вт. Всем известный это Маркус, насос Маркус. Где-то у него было тут написано. Сейчас это не надо найти. Так, это, видимо, другой корпус. Тут все очищено от предыдущей обмотки. Попал он у меня под дождь, поставил на улице. Вот я не заметил, ночью дождь пошел. Он чуть-чуть успел проржаветь. Значит, я не мотаю обмотки, скажем так, постоянно, регулярно. Это как бы, наверное, раз в несколько лет. Просто как хобби, что ли, скажем так. Я на проволоку потратил столько же, половину стоимости двигателя потратил. То есть легче было, наверное, купить полуубитый двигатель, нежели восстанавливать в этот. Просто сам факт мне интересен. Да, вот. Но все же то, что сделано своими руками, да, и вот радость от того, что сам сделал, и все это работает четко. Да, это, я думаю, что большего не то что счастья, да, больше удовольствия, радости, вот как бы для самодельщика, я думаю, что нету. Вот я первым делом решил вот один такой нюанс, который, я говорю, так как я не постоянно этим занимаюсь, и для меня, я мотал давно, но вот сейчас вот вспоминаю, вот как я это делал, и вот ставят некоторые вопросы. Вот, например, я, честно говоря, даже вот не помню, как эта бумага называется, но она на рынке есть, вместе с проволокой продается, то есть в том отделе продается. Вот я, в первую очередь, мне нужно определить длину паза изнутри, да, то, чтобы эту бумагу так проложить, чтобы она не выпирала в пространство между статором и ротором. Вот я просто для себя взял клочок вот такой бумажки, просто вставляю. Сейчас я попробую онлайн сделать. Так, не получается пока. Так, я не тем концом ставил ее. Просто этот конец был больше замят. Давайте я поверну. Так будет более наглядно. Вот как видно, бумага, в принципе, встала очень плотно, только вот за исключением момента вот горла, да, вот паза. Там немножко излишек. Так, для чего я это делал? Я вот нарезаю вот такие полоски. Вот видно, да, вот я карандашом определил от края. На глаз я пока сделал. Так я взял 25 миллиметров, так просто навскидку линейку приложил. А потом понял, что это... Я потом думал, что методом последовательного приближения я найду. А вот сейчас как сюда вставил. Просто взял простой карандаш. Грубо. Вот отсюда одну линию. И с этой стороны линию. Потом эту бумажку вытаскиваю. Раскладываю. Вот так как я это до вас уже сделал, я решил этот факт заснять. Вот у меня получилось 29 миллиметров здесь. Я возьму на миллиметр меньше. Попробую один образец опытный. Да, вот длина у меня, я уже не помню, вроде 40 миллиметров здесь. Вот длина вот самого статорного железа. Толщина набора статорного железа. Сейчас попробую один кусок сделать. Причем надо его делать с таким расчетом. Я помню, что у меня вот эта бумага еще выступала здесь на миллиметра 3-4 и была загнута наружу. Я думаю, вот на сленге мастеров это называется воротник, по-моему. И с этой стороны, и с другой стороны статора. Таким образом, вот эта изоляция,
остается очень удачно зафиксированной в самих пазухах, в самих пазах. То есть она уже не будет ни туда ходить, потому что тот воротник с той стороны не дает ей, и с этой стороны. Я буду продолжать дальше, и по мере того, как я начну собирать этот двигатель, я буду все моменты освещать. Спасибо за внимание. Удачи всем. Как определить более точно глубину, толщину статорного железа? Конечно, можно воспользоваться обычной линейкой, скажем, да, вот приложить отсюда. Но настолько далеко, глубоко находится, да, что вот, скажем, глазом это не увидеть. Можно воспользоваться, допустим, чем-нибудь, приложить отсюда что-то жесткое, скажем, да, оттуда до сюда. Здесь взять за подлицо, отсюда какую-то метку поставить. Но я думаю, что вот та самая бумага, я точно, извиняюсь, я не знаю точно название, но повторяюсь, я буду пока в своем ролике это называть бумагой, специально электрическая эта бумажка. Значит, я просто карандашом точно так же, как в предыдущий раз, отмечаю здесь риску, ставлю. Все. Как бы я уже знаю, вот эта глубина от статора. Все. Дальше я буду, оставлю место под воротнички. Я попробую из, скажем, из обычного вот такого же образца попробую сделать минимальный воротничок, который, как мне кажется, ну, скажем, миллиметра 4 высотой, чтобы он был. Значит, я должен отсюда, с этой стороны, оставить 8 миллиметров, чтобы согнув, получить 4 подворотник. И с той стороны, допустим, еще 8 миллиметров, чтобы там тоже получить 4. Ну, наверное, легче по сантиметру оставить. Вот на этот сгиб как раз уйдет миллиметр, и вот, наверное, и останется 4-4,5 на воротник. Ну, как-то так. Собираю дальше. Ну вот, значит, одну пазовую изоляцию я вложил. Вот, когда я говорил про воротник, я имел в виду вот такую штучку. И с той стороны ее тоже косвенно видно. Вот. Как я ее сюда делал, в принципе, как обычно, это вот она вытаскивается. Давайте я вытащу, станет ясно. Так. Значит, я говорил про размер. Это у меня вот здесь 4 получается толщина статорного железа, 4 сантиметра. Вот метки. Так, вам видно. Эта бумага очень жесткая, она прыгает. Вот от этой метки до другой метки вот здесь 4 сантиметра. Значит, я по 5 миллиметров на воротник. В сумме получается 1 сантиметр. И здесь 1 сантиметр. Значит, стало у меня 6. Вот таким образом у меня 24 паза. Надо все 24 паза привести в такую форму. Это необходимо для того, чтобы провод ни в коей мере не прошивало на само железо, соответственно, на массу, да, на корпус. Это необходимо до пазовой изоляции. В более сложных двигателях бывает так, что в одном пазу несколько обмоток, чтобы они не пересекались, соответственно, еще внутрипазовая изоляция бывает. Как бы это самое простое, я собираюсь его намотать трехфазный двигатель, правда, с напряжением, чтобы это было 220, нет, трехфазный 220, собранную в звезду. Вот я вот такую вещь планирую собрать. Ну вот, пока вот это, едем дальше. Вот заготовок таких я нарезал. В принципе, вот обычной линейкой, карандашом. Без всякого фанатизма, просто сверху, с одного угла, вернее, из другого угла, чуть-чуть подогнул. Без всякого фанатизма. Пусть будет 4 мм, пусть будет 3.
То есть это не очень критично. Единственное, что эта штука может в пазу немножко гулять туда-сюда. Но так как, вот, ну, опять-таки, я говорю, я этим занимаюсь нерегулярно. Я просто любитель, который, может быть, за всю свою жизнь 4 или вот это, наверное, 5-й двигатель, который я пытаюсь собрать. И я думаю, что с этим справится каждый. Конечно, это видео не для профессионалов. Они, наверное, даже, может, и будут критиковать, естественно, потому что я это видео снимаю не для них. В первую очередь для тех, кто хочет, но вот, готов, то есть сделать руки с правильного места растут и хочет. Другими словами, ребята, глаза боятся, руки делают. Вот я вот последний раз, я говорю, давно делал, ну просто по старой памяти. Меня как бы никто не учил. Так я пару тоже видео смотрел когда-то, и вот все началось. Вот я практически все уже здесь завершил. Остался у меня всего один паз. Вот вверху, да, вот видно, не знаю, сейчас я поверну. Все. Конечно, не профессиональная работа, ничего не говорю. Это все вот, в принципе, обычным простым карандашом можно вот дожать, он примет форму, да. Самое главное, пока провода там нет, он такой формы имеет. Как провод сядет, начнем укладывать его, он ужмет их, вот эту бумажку по самым краям паза. Конечно, можно было не делать этот воротник, но тогда есть большая вероятность того, что во время укладки выползет эта бумажка, и где-то этот провод протрется, а сам статор, соответственно, он не полированное железо, и, соответственно, может немножко в этих местах содрать лак, и, соответственно, повредить изоляцию, межвитковые, пробитие на корпус и все остальные неприятности, вследствие чего могут возникнуть. На данном этапе 23 паза готово. Сейчас буду последний. Я просто хотел показать, что вот это не совсем, но вот так видно полностью. Вот так достроил. Конечно, первый раз я все делал по линейке. Я просто разрисовал, измерив длину на бумаге. То есть, допустим, 6 сантиметров не надо в длину и 4 в ширину. 28 миллиметров в ширину и 6 в длину. Я все это разбросал вот на бумажке, все вот с конца, да, вот так, полосками. И потом резаком, металлической линейкой, резаком все вырезал, да. Так, конечно, может где-то быстрее, точнее, чем я вот ножницами. Ну, опять-таки, говорю, это кому как удобнее. Мне в данный момент просто, вот, ну, неохота мне было, честно говоря, водиться. Так, тихо смотря телевизор, я все это по мелочи сделал. Но я думаю, большинство из вас, лишь бы было желание, все это получится. Здесь продолжаем, идем дальше.